Ми сьогодні зібрали вас ну по досить серйозному питанню. Питання яко, яке у кожного на устах, і питання, яке відсутність інформації, з якого породжує багато слухів і до додумів по району, щоб не було якихось там перекрученої інформації. Ми зібрали вас сьогодні: керівників сільських селищних рад і начальників вуз відповідних рад. Вчора відповідне таке ж засідання ми провели з керівниками всіх служб основних життєзабезпечуючих району, починаючи від РЕС, газ, газ, газовостачальники, далі МЧС, міліція. І всі структури, які причетні до цього питання, основним доповідачем цього питання був воєнком Сергій Андрійович Панасюк, який був на напередодні на нараді в області. Всі ви знаєте, що прийнято закон про додаткову мобілізацію, і відповідно до цього закону вийшов вийшло розпорядження голови обласної державної адміністрації. Цим розпорядженням. Розпорядженням передбачається комплекс заходів щодо е мобілізації е складу особового складу Срюпенського району та забезпечення е охорони життєважливих е об'єктів е району. Ну, це не значить, що указ президента і майразу орієнтую вас. Визов воєна об'язаних з понеділка. Це не значить, що в понеділок он убуде. в ту или иную воинскую часть или в эту роту, которая будет формироваться в Сырюпинске, в Сырюпинском районе. С понедельника они прибывают в военкомат. Мы будем вывчаты из опыта попередних мобилизаций, вывчаты его стан, стан здоровья, стан морально-деловой и приписывать в те или иные команды. Станом на 10 часов сегодня помимо роты охороны есть уже заявка на поставку военнообязанных в бригаду ДВО, которая дислоцируется в Херсоне. Есть заявка на поставку военнообязанных. Я не скрываю, говорю, что есть на сегодняшний день. Есть заявка, так называемый наряд, на поставку военнообязанных СНТ 28-я кремая бригада. Не скрываю, и вам буду доводить особисто головам ссылочных рад, те или иные предрозделы. 28-я окремая механизованная бригада сейчас находится в месте, месте проведения АТО. Соответственно, формирование, формирование и отправка военнообязанных в такие части, где пополняются те или иные потери или э, выполняются окраинные задачи, мы будем э, на 100% формировать из числа тех, кто божает. получил за по куча И ближе к вечеру, 30 числа, за... <говорит> дайте им помощь два человека. Привезите список и скажите, Иванова и Сидорова, адекватные, нормальные, э, поважные люди. Будем стараться, не секрет, и глава администрации, глава райрады знает об этом, что основной дар, не основной удар, основной напрямок по формированию этой роты, будет возложено на терюбец, так как формирование и дислокация этой роты планируется размещением вот в самом городе. Однако рядом находящиеся ссылочные рады, или, допустим, на примере Брылевской ссылочной рады, где будет один из предполагаемых объектов, это единственная наша станция, знаете, да, разгрузки и выгрузки, соответственно, централизованно брылевских военнообязанных будем создавать вот такой кустовой место Оборудовать блокпост, вызначать порядок несения службы, чтобы, допустим, с Виноградова не ездил в Брылевку или Селюпинская, это додатковые засобы, материальные средства для доставки, привоза, кормления и так далее. Вот так будет централизовано. Но эту задачу под руководством главы администрации будет централизовано с понедельника, но ну, эти задания будут систематизированы.